после того, как принято судебное решение, как правило, в любом конфликте, в любом споре, будь то он уголовный, гражданский, хозяйственный или административный, какая-то из сторон не согласна с решением. Но не бывает, к сожалению, идеальных решений. Как бы судья ни старался, каким бы он ни был честным, принципиальным, справедливым, он выписал вроде бы красивое решение. Но какой-то из сторон это удовлетворяет решение, а кого-то, кто-то со сторон им недоволен. Он считает, что сужены его права, какие-то свободы, и, соответственно, такой человек имеет право на апелляцию, на апелляционное обжалование. Ну, не бывает идеальных людей, точно так же не бывает идеальных судей. Будь он проработал даже 30 лет, он ну, действительно, может, чего-то не, не, заметил, не доглядел, это, только... каждый нет, это специально делают, ну, понятно, разные была ситуации, а некоторые и каждый имеет право на ошибку, и в связи с этим, конечно же, у нас есть апелляционные суды, которые могут пересмотреть это решение, изменить его или, например, полностью скосував, направив дело на новое рассмотрение суд первой инстанции. Поэтому, соответственно, у нас есть апелляционные админсуды, у нас есть апелляционные хозяйственные суды, и у нас есть апелляционные местные суды. Вот апелляционный суд Харьковской области. Соответственно, если, допустим, в Харьковской области 25 районных судов в области, плюс еще в городе 9 городских районных судов, 25 плюс 9, ну я приблизительно эти цифры говорю, значит, мы имеем 39, 34 суда. Все эти суды в Харьковской области, местные, на все их решения подается апелляция в апелляционный суд Харьковской области. Кстати, он где-то тут, ну, неподалеку находится. Вот. Апелляции подаются как на приговоры по уголовным делам, апелляции подаются как по решениям по гражданским делам и точно так же на постановления про админ нарушения тоже апелляция подается в апелляционный суд соответствующей области, как суд второй инстанции. В каждом кодексе УПК, ЦПК, КУА предусмотрены сроки на апелляционное обжалование. Поэтому мы приблизительно, как наблюдатели судов, мы можем опять-таки планировать свою работу. Если у нас был приговор, принят 15 сентября, мы... Заглянув в КПК, видим, что в месячный срок страна имеет право подать апелляцию. То есть мы уже знаем, что если 15 сентября было назначено, был вынесен приговор, раньше 15 октября, но никак это дело не будет назначено. Почему? Потому что я могу подать апелляцию на следующий день, 16 сентября, а прокурор ее подаст 15 октября, ровно через месяц. Но судьи Первая инстанции если будут ждать последнего дня. Кроме этого, проходит последний день 15 октября, еще накидывают пару дней, потому что кто-то может и почте подать. А если на конверте будет стоять 15 октября, последний срок подачи операции, значит дата является правильной. И, как правило, еще недельку ждут, чтобы подоходили письма. А сторона может находиться вообще сейчас в Ужгороде, например. И письмо будет неделю идти. Вот. <как> после этого, Дело передается в апелляционный суд, это еще пару дней. Потом компьютерная система расписывает это дело опять-таки на э, судью доповедача В апелляции все дела, кроме админок, рассматриваются коллеги коллегиально. Три профессиональных судьи рассматривают. Уголовные дела и гражданские. По админ правонарушениям один судья пересматривает, единолично. Вот. На, на, компьютер назначает судью до поведача. Это тот судья, которому это дело передают, и который это дело изучает, и он его готовит к рассмотрению. Его помощник или сам судья готовит проект решения. Но, опять-таки, на дело назначили, допустим, у нас назначили на там, 29 октября. 29 октября это дело будет рассмотрено тремя судьями. То есть у них есть коллеги там, по гражданским делам, по уголовным, ну, как бы там специализацию. Вот, в операционных судах, кстати, две палаты. Палата с розгляду цивильных справ и судовая палата с розгляду криминальных справ. И на эту дату, соответственно, будет рассматриваться это дело. Мы же, опять-таки, как активисты, зная фамилию нашего подозреваемого, вот, подсудимого, потому что дело уже в суде, это уже подсудимый, зная его фамилию, мы уже тогда должны звонить в, апелля... в канцелярию апелляционного суда. Опять-таки, есть канцелярия по делам, по гражданским, по уголовным. Если у нас уголовное дело, мы звоним в канцелярию уголовного суда. И, называя фамилию подсудимого, районный суд, который вынес приговор, ну, иногда мы можем не знать такой информации, вот, но лучше всего сотруднику говорить, чем побольше, поэтому мы, и, соответственно, достоверную информацию получим, а когда дело назначено. Вот. Обратите внимание, что есть некоторые категории, уголовных дел, где процесс закрытый. То есть простых вильных слухачей туда не допустят. Это дела о гостайне, например, где есть какой-то гриф секретности. Например, сотрудник СБУ там, работал на каком-то предприятии в заводе тракторном Харьковском, он как ходил туда на работу, вроде бы как обычный сотрудник, но на самом деле он кадровый офицер, он там под подпредприятием смотрит, что там никто не продавал тайны нашей Родины. И вот военная прокуратура взяла этого сотрудника СБУ на взятке, Оказывается, ему там кто-то принес сду. И, соответственно, раньше, на сказали, еще были военные суды. Сейчас они ликвидированы. А до 2011 года у нас еще вот были тут были нарисовал, бы военные суды. Их уже сейчас нету, поэтому у нас местный суд рассматривает, как уголовное это дело. На военнослужащего, председатель службы безопасности, он является военнослужащим. И, соответственно, так как он был допущен к государственной тайне, к секретности, и в этом процессе могут быть какие-то тайны всплывать, соответственно, нас туда не пустят. Это будет закрытый процесс. Второе исключение, например, если ну, бывают категории дел интимные, об изнасиловании, вот, И если в таком процессе будут какие-то данные личного характера, лицо подозреваемое или потерпевший может заявить такое хлопотание и сказать, что вы извините, тут будут очень личные подробности. Я бы не хотел, бы, чтобы лишние и посторонние люди об этом знали. Тем более журналисты, которые там только им давай скандалы, какие-то там еще что-нибудь. Вот, и вы извините, я прошу заявлять хлопотание, чтобы наш процесс был закрыты. Перед началом, то, есть он видит э, железку и имеет право сказать о том, что он не подает в опотание, да. да. Если там действительно есть такие данные. Но судья рассматривает это ходатайство, может его удовлетворить, а может ему отказать и сказать, что там «Да, в принципе, тут никак, никакого нет. А может частично удовлетворить. Например, будут Засчитываются какие-то интимные дневники, интимная переписка между мужчиной и женщиной, там какая-то романтическая, с какими-то интимными подробностями. То есть судья может временно вывести из зала журналистов, вильных слухачей, мониторингов и сказать, что вот мы сейчас засчитываем интимно, поэтому временно э, процесс будет закрыт. А потом его видно выйти. И уже, соответственно, будут опять-таки журналисты пущены. Вот. Могут быть и такие случаи. То есть процесс может быть как полностью закрытым, так и частично. Ну вот, например, в уголовном процессе, перед тем, как его начать, судья всегда в зале спрашивает, или нету свидетелей. Почему? Потому что будет выступать один свидетель, а второй, ну, старенький, он уже, может, ничего и не помнит, там, знаете, какие-то детали помнит, что там было приблизительно так и так. Но, послушав первого свидетеля, он для себя сделает какие-то выводы, он это не видел, но вот так выступление такое было красочного этого свидетеля первого, что оно так повлияло на второго, что второй, ну, грубо говоря, будет чуть-чуть выдумывать уже, знаете. говорить не то, что он помнит, а то, что вот под влиянием первого свидетеля спас. Поэтому судья всегда в процессе должен удостовериться, нет свидетелей, вывести их из зала, и только по очереди уже вызывать и каждого отдельно опрашивать свидетеля. То есть так по детям до 18, да, закрытый? Ну, нет, по, этим, по 18 вообще малолетним особом запрещено находиться в судебном зале. Надо знать, что там есть такие процессы про развод, когда мама специально выводится в любовничка, вот, чтобы повлиять и на папу психологически. Но мудрые судьи знают и говорят, что нужно? я вас дружу прошу. Больше, наш судовый процесс, давайте проходим без детей. У нас тут вот, контингент, привозят заслуженных, туберкулез, бациллы. Суд церемониста для детей, Поэтому, будь ласка, вы вырешите тут свои споры, но путем, а для детины не сюда привозить. А когда ребенок высказывает мнение по поводу, с кем он хочет остаться? Вот. Есть и такие категории. Соответственно, когда суд приглашает ребенка, потому что он должен его выслушать. Я не помню, с какого возраста коллега поправил, по-моему, через 12 или 14 лет уже ребенка могут самостоятельно опрашивать, с кем он хочет жить. В уголовном же процессе все действия с неполнолетним ребенком, с малолетним, будь то допрос на до, ну, а до расследовании, будь то в судебном заседании, они обязательно должны проводиться а. или с педагогом, б. или с психологом. То есть, если следователь хочет опросить школьника, а он обязательно... должен быть аккредит... аккредитирован э а ну, как минимум, у него должен быть диплом про высшую свету, там, заключил факультет психологии. Да, но откуда его берут? У нас, свой У нас при райдерской администрации, как правило, есть органы УПИКИ и ПУКЛУВАНИЯ. Как правило, там есть профессиональные...